быстрый рецепт омлета, который я люблю делать по утрам. Берем 2 яйца. Добавляем туда либо молочко, у меня молочка нет, я добавляю немножко водички. Солим все это дело и взбиваем. Добавляем горошек, я хочу горошек сегодня добавить. И ставим в микроволновку на 3-4 минуты. Наш вкусный омлет готов. Не забудьте добавить сливочное масло. Всем приятного аппетита!